Где любовь, там разлука. И нет иной комплектации. Только пара. За любовь заплати дорогой ценой, а разлуку получишь даром. Мне б напиться воды из его души и бежать босиком по лугу. Но до этого надо еще дожить, а сначала испить разлуку. Вот жила без него, не глядела вдаль, не ждала ни письма, ни взгляда, а теперь непременно нужна вода, и бежать непременно надо. А куда мне бежать? Где искать покоя, не сидится и не стоится? Написал бы прекрасной своей рукой, ну хотя бы одну страницу. Написал бы обычные, как дела, как письмо получил и рад, как... Это старая песня на новый лад, бубенцовая лихорадка и мерещица. Старый хмельной ямщик на усталых хромых почтовых. Отыщи мою весточку, отыщи, жалься ради всего святого. А ямщик отвечает, повсюду снег, кони старые, а путь не близкий. Да к тому же давно 21 век, электронная переписка, все в этом сумасшедшие от любви. Что поделать, проклятый север, ты окошечко милое обнови. Чай охотнее, ответит сервер. Закрываю беспомощный аутлук. Я устала от этой гонки. И опять на экране цветущий лук. И иконки на нем. Иконки.